Всем привет, друзья! Вот вышел я на сегодняшнюю уборку. Сейчас немножко покажу вам масштабы, то, что здесь происходит, чтобы вы понимали. Вот. Здесь вот шашлыки жарили, бутылки валяются. Вот тут все. Видите, сколько мусора? Вот тут мусор, уйма. Но это еще малая часть. Если пройтись вот туда дальше, сейчас пройдемся, покажу вам, что там происходит. Взял мешки мусорные, если не хватит, вот бутылки, пожалуйста, раз, два. Тут бутылки. Тут вообще творится, посмотрите, что. Смотрите, шашлыки жарят. Вот свиньи, да? Кто живет в Рио, то есть меня увидят на Садовом проезде. Вот как вы считаете, это нормально? Вот так вот. Коньяки и бутылки. Чего только нет. Все это засоряет нашу природу. Или вы, люди, считаете себя людьми, но вы свиньи, оказывается. Так что, ребята, давайте убирать за собой. Вот смотрите, вот канистры. Вот что это такое. Тут я вообще молчу. Так что меньше слов, больше дела. Сейчас будем прибираться. Взял я вот такой вот пакет мусорный. Я думаю, ни одного не хватит. Так как мусора здесь очень много. Ладно, хотя бы на что хватит. А там дальше посмотрим. Ну, вот такие вот тут живут у нас любители природы. Природа. Будем утрамбовывать. Причем скажу вам так, ребята, этот мусор, он тут лежит уже лет 5 или 6. Его тут вообще никто не убирает, поэтому я думаю, отправлю это видео потом куда-нибудь в администрацию города. Может быть, они посмотрят. Ну, если, конечно, им это надо будет. В чем я сильно сомневаюсь.
думаю, вряд ли. Но факт остается фактом. Вот так вот Россия спивается. Смотрите, сколько тут мусора, этих бутылок, особенно пивных, и вот этих скаликов. Их просто тут тьма. Чё, пожалуйста, 3 старика. Да. Да и разбитых бутылок здесь немало. Это самое интересное. Их тут больше. Просто жара. Вот первый дом мой и второй дом. Вот мои окна туда выходят, все видно. И первый дом. Сразу посмотрите, где живут свиньи. Первый, второй дом. По улице Садовый проезд. В основном первый, шестой, мой-то третий дом. Да, в нем тоже, конечно, живут свиньи. Но, однако. Все кидают, что там говорить. Засранцы. Раньше когда-то тут были огороды, бабульки тут высаживали огурцы. Ну, даже калик какие-то древние, сейчас таких нету.
ходит с собаками. Ну, понятно, гуляет, но мне было бы приятно гулять тут с собаками, если честно. Просто потому что здесь до хера мусора. Ну, посмотрите, ребят, видите, да, что тут творится? О, пожалуйста. Ай-яй-яй, так делать, ай-яй-яй. Это что такое? Где вы живете? В городе? В своем доме? Или на свалке? Скорее всего, на свалке. Вот тут куча и там еще. Туда мы еще не дошли. Но туда мы тоже дойдем, ребята, не переживайте. Вот что такое. Люди, знаете, в такой степени дожили, что, в принципе, им это все по барабану. Гулять вот в этом говне им нравится. А прийти убраться? Нет, ты что, грязь. Я убираться, да ты что, ни в коем случае. Я лучше посмотрю, как ты убираешься. Вот такая у них логика у всех. Железная просто. Не поймешь. В куртке жарко, без куртки поддувает. Погода сейчас непонятная, ребят. То тепло, то холодно.
Конечно. Думаешь, мне за это платят? Просто неприятно ходить тут, как бы, вот мое окно. Нет, я свой канал на YouTube. Вот, поэтому как бы я смотрю и понял, что, ну, сколько можно уже. Ну реально, неприятно просто. Я удивляюсь, как люди ходят с собаками, ну вот просто гуляют и вот это все видят. Вот хоть бы кто-нибудь изъявил желание. Я другу говорю, пойдем поможешь. Он говорит, не, я лучше посижу тут, посмотрю, как ты там убираешься. Я говорю, ну ладно. Не, говорю, дело твое, конечно. Да, тут, блин, мусора ужас. А, уборщицы? Да, они там где-то убирают, а где мусора много, не ходят. Согласен, да, тут как бы. Ну посмотри, если найдешь, крикни, пусть, может, придут. Давай, спасибо. Ну, человек подошел, неравнодушный. Спросил, там еще он мусор вымыл, тут еще более-менее, а там вообще куча. Ну, ничего смотреть надо. Ну, стоит попить водички. Я понимаю, грабли это удобно. Что это такое? Какие-то банки? Откуда их столько? Ну, бутылки того. Банки эти. Ну, просто оттас.
Сейчас, походу, солнышко выйдет. Надо бы, наверное, снять курточку. Вот, ребят, отошел буквально 5 метров. Здесь высоковольтка и такая вокруг нее яма. Так тут эта яма, она мусорная. Здесь только мусор, это просто представить невозможно. Я не знаю, куда смотрит власти, риэлтор, мэр. Где-то там убирается, хрен знает где. Вон там вчера сидели южане, насвинячили с собой, не ушли. И здесь тоже, посмотрите, что. Это просто полный абзац, ребята. Ну нельзя уж так жить. Вот, смотрите, вот. Ну поел, вот убери за собой, выкинь. Ну зачем так оставлять? Это что? Для кого это? Для таких же узбеков, чуреков, которым ничего не надо в итоге. Хотя это их не работа убирать. Так что, ребята, будьте мудрыми. Выкидывайте с собой мусор. А потом удивляется, почему у нас экология такая хуевая. Потому что мусора на улице. Ни хера мне. Поэтому экология такая. Нет, скажем так, потому что никому ничего не нужно. Вот так вот. В основном ребзи мусора это бутылки. И вот такие вот штуки от соков. Упаковки. Это основной мусор. Все остальное всякие бумажки и какашки. Вот вам Россиюшка, ребят. Риэлтор. Свинское отношение. Вообще.
Надо мне переместиться немного. Тут 2 мешка мусора я уже собрал. Нет. Оп. Так, ребята, продолжим. Вот смотрите, 3 бутылки лежат прямо рядом, ну. Вот неужели их нельзя было выкинуть, вот эти 3 бутылки? Какие же раньше красивые тут огороды были. Чей туфля? Таджик туфля, таджик. Или узбек туфля. Неважно. Можно сказать так, чей туфля? Моё туфля. Моё туфля. Просто туфля. Туфля, туфля. Вот, ребята, вот так вот наши люди пьют. Все, что горит. А еще боремся за что-то в этом мире. Решил перекусить батончиком, потому что уборка это хоть трудоемкое занятие. Постоянно надо приседать. Надо смотреть его. И пакеты заканчиваются мусорные. Надо пойти купить пакетов. Чё только не найдешь. И бульбуляторы, и тапки. И зеркала заднего вида даже от машин валяются. Если бы, ребята, вы знали, сколько под землей еще мусор лежит, наверное. То есть под слоем земли. Вы бы, наверное, удивились.
Скоро 9 мая, да? Еще не убрали старый мусор. Скоро будут опять срать новый. Это вообще удручает, если честно. Я уже забрал. Короче, ребят, весь процесс я не буду показывать. Сейчас тут уберу, пройдусь. Просто вот масштабы. Вот они, вот они. Ну, кстати, тут самое интересное. Вот он. Вот он, вот он, вот он. Не переключаемся. В общем, друзья, закончился последний, точнее, остался один пакет, поэтому я сейчас тут чуть его наполню и пойду за другими пакетами. Где-то часа 2 я тут торчу. В принципе, там я чуть прибрался, вот тут осталось прибраться. Последний пакет остался, тут чуть приберусь и все. И пойду за другими пакетами. Так что смотрим, не переключаемся, кому интересно. Короче, ребят, что-то только нет, и ацетон, и растворитель, и бутылки битые везде. Это просто жуть, если честно, творится. Причем, что самое интересное, этот мусор, он уже реально тут лет 5 лежит. Если бы его убирали каждый год, мне кажется, его бы столько не было. Ну, бутылки старые, все старое. О, медок, популярная водка, да? Нахожу тут по 3, по 5 бутылок валяется.
В общем, ребята, купил я еще большой пакет на 240 литров и один маленький на 150 литров. Вот, пока думаю, этого будет достаточно, потратил 350 рублей. Сейчас будем убирать. Пакетик большой, в него много поместится. Солнышко куда-то ушло, правда, но это не страшно. Так, надо достать перчаточки. Но результатом я могу сказать, уже доволен. Уже 6 пакетов собрал полных. По 150 литров. Так, поехали дальше. Бутылка одна на одной валяется. Да, круто. Что дальше? Константин. Уже жара. В общем, ребята, вот смотрите, вчера тут сидели таджики. Ну, узбеки, не знаю, кто они, короче. Одним словом, таджики тут сидели. И посмотрите, что они оставили после себя. Просто смотрите. Это все гниет, видите? Вот мясо. Вот эти вот. Вот это, видите? Вот это. Все это будет сейчас безжалостно выкинуто просто. В помойку. Мною. Вот так они вчера тут культурно отдыхали. Что это за безобразие? Ну как так можно, ребята? Если вы будете смотреть это видео, те, кто тут сидел, вчера вечером,
до поздней ночи не брал за тобой, ай-яй-яй, так делать. Увижу, буду просто уши надирать. Это просто свинство, ну как так можно свинячить, а? Свинячить у себя же под окнами, я не понимаю, ребят. Все, короче, приступим к уборке. Беру все это свинство и пройду еще бутылочки. Поубираю. Потому что бутылок здесь очень много от алкоголя. Просто тьма. Вот так относиться к природе, ну как так можно, блядь? Я, ребят, просто в шоке. Вот вам наглядно все видно, вот. Салфетки, лук, они прям тут месили, мариновали, называется. Они его месили тут руками в этом пакете. Резали. Что нельзя взять с собой мусорный пакет большой и потом все выкинуть. Что за свиньи-то? Фу, блин. Мне кажется, даже пещерные люди так не мусорили. А потому что пещерных людей они просто убивали, вот кабана, и жарили его тут же, без всяких маринадов. Не было всего вот этого дерьмища. Сейчас же вот вам, пожалуйста. Дерьма по колено, блядь. Салфетки, хуетки. Чего только нету, блядь. Свиньи, блин. Вот вам, а вы говорите. Слов у меня нету, чтобы описать все это говнище. Вон мои окна, вон они. Все это так видно, все хорошо. Просто жуть. Ладно, буду убираться сегодня до последнего, если дождь пойдет. Или будет совсем темно. Пойду домой. Но тут я уберусь. Не могу это просто так оставить. Раньше тут был такой красивый яблоневый сад. Когда-то давным-давно. Потом все это пустили. Вот, посмотрите, что там творится внизу. Вон, где весь мусор. Вон он. Вот там и там, там. Все это нахуй надо убирать. И те, кто тут сидит, будут знать, что, блядь, мусор тут нельзя. Если честно, прям злость берет за вот это все, такое отношение.
Вот они тут водку пили вчера. Алкаши. Все, небось, болеют и выйти не могут. За собой убрать. Там еще мусора до хера, и тут с двух сторон прибраться. Сейчас тут приберусь. Как вот люди сидят, да, вот там вот так кто-то сидит. Неужели приятно сидеть в этом дерьмище, я не понимаю. Это же просто люди, опа. Пойдемте покажу вам еще одно место шашлычества. Но здесь вроде почище, хотя тоже говнище до хера. Вот посмотрите. Тут сколько мусора. Вот это все. Вот это все. Вот это. Насрали люди, которые живут в этом доме. В этом. Большинство. Вот видите? Вот. Вот оно все. Вот красота-то где, ребятушки, красота. Где Россиюшка-то видна, матушка. Вот она. Так что стыдно должно быть вам. Стыдно всем. Хоть сам и живу тут, но, блин, до такой степени меня все это раздражает, что уже все, пошел убираться, не вытерпел. Вышло бы хотя бы 2-3 человека из дома, конечно же, чище было. Всем некогда, всех работа. Сделать свой дом лучше. Не то, что вокруг, а именно дом. Купите новый телевизор, купите новую стиральную машинку, не знаю, купите машину дорогую. А убраться, сделать чище дом свой. То, что тебя окружает, это нет. Об этом они не думают. Ладно, продолжим дальше. Сейчас тут приберусь немножечко и похожу, по бутылке пособираю. А вчера они ушли где-то в час ночи отсюда, я смотрю, вот простейшие, да, тарелочки. Ну, неужели вот эти тарелочки тяжело собрать и в пакетик положить? Даже если ты, не знаю, там, бухой в какашку. Делается это все за 2 минуты. Палеты откуда-то притащили. Я надеюсь, что это работники этой пятерочки. Потому что все, абсолютно весь мусор это из пятерочки. Короче, ребят, прошел дождик. Я пошел переоделся, оделся в горку. Вот. Тут я прибрался, все это свинство убрал. Вот. Так было, так стало. Сейчас пойду дальше, вокруг пройдусь и еще мелкий мусор пособираю. Время уже 4 часа, поэтому сейчас пакеты последние расходы на сегодня хватит. Поэтому смотрим дальше. Еще я заметил, тут шприцы валяются, что-то нет, в общем. Очень много мелкого мусора единичного какого-то. То есть там вот эти вот пакеты от угля, бутылки. Вот, пожалуйста, из старика еще. А в этой яме мусора еще больше. Но тут я убираться не буду. На сегодня хватит. Ибо и так уже убрал самую гадость, самую грязь. Самые ненавистные, но это бутылки не разбитые. Самые такие. Вот они, видите? Их тут пруд-пруди.
Вот такой вот чистый реутов у нас под окнами. Поле, русское поле, светит луна или падает снег. Свое русское поле. И одно такое только тут. Там вот, что я говорю. В России таких полей уйма. Дождик начинается, ребята, вон там тучка. Поэтому я с собой захватил вот такой вот дождичок. Если пойдет, накину. В общем, убираюсь тут, подхожу дальше, смотрю и все. И отчаливаю до дома, до хаты на сегодня. Поэтому завтрачка еще выйдет. На этом месте у меня закончилась память на флешке, и пошел дождик. Я одел дождевик, убрался на этой поляне, и пошел домой. Всем спасибо за просмотр. Продолжение следует.